Лучшие решения в компании уже придуманы мастерами, инженерами, сотрудниками. Внедрять их некому, потому что руля администраторы с корочками МБА, а не производственники. И эти генеральные директора, администраторы меняются каждые 2-3 года. Инициативу снизу администраторы либо не видят, либо не могут ее внедрить, так как нет профильного образования и опыта. Либо просто блокируют идеи, а еще хуже, иногда наказывают за предложения по улучшению. 3 месяца назад директор производства сказал мне: мы не развиваемся, конкуренты уже улучшили процесс сортировки деталей, а мы все работаем по-старому и много ручной работы. Я попросил его собрать бригадиров и мастеров участков. Мы задали им вопрос, что можно улучшить на операциях сортировки. За час они накидали 8 конкретных идей. Одна из них через 2 месяца сократила время на операциях сортировки на 15%. Я спрашиваю директора: когда ты последний раз задавал им этот вопрос? Ответ: не помню. Вот и вся инновационная проблема вашей компании. Вы не спрашиваете у своих сотрудников, как оптимизировать и улучшить текущие процессы в компании. Когда собственник или топ-менеджеры говорят: у нас нет инноваций, новых идей, обычно имеют в виду одно из двух. Первый вариант: нет денег на R&D, на новые технологии и развитие. Это отдельная история, ее мы разобрали в ролике про Неокр. Ссылка вверху на экране. Но есть второй вариант, и он встречается в разы чаще. Деньги на развитие есть, опыт есть, инженеры и эксперты есть, идеи тоже есть. Но компания стоит на месте и не внедряет новые технологии и инновации. Почему так? Потому что инновация — это не просто рассказать об идее. Инновация — это полный цикл. Увидел проблему, придумал идею, проверил гипотезу, внедрил, зафиксировал результаты. И если этот полный цикл не встроен в систему управления вашей компанией, идея умирает еще на первом шаге. В переписке, в бюрократии, на совещаниях и в презентациях. В чем-то ответе «я потом подумаю» или «мне надо еще подумать». Думаю, вы часто слышите такие ответы от топ-менеджмента о своих компаниях. Рабочий видит, деталь при одной и той же операции регулярно уходит в брак. Знает причину, знает, как ее исправить. Куда идет с идеей? Правильно, никуда. Потому что нет веры в свое руководство. Потому что последний раз его идею проигнорировали. А до этого еще 10 раз обращался с другими предложениями, с улучшениями. Одни только разговоры и обещания топ-руководства, что рассмотрят, а потом все пропадало где-то в кабинетах. А еще топ-менеджмент каждые 2 года меняется на его заводе. То социолог придет, то философ придет. Профильных руководителей с инженерным образованием он уже лет 15 точно не видел на своем заводе. Он уже говорил этим 3 генеральным директорам. Философ был, кстати, последний. А сегодня узнал, что к работе приступил уже 4-й за 5 лет генеральный директор. Есть ли смысл новому генеральному директору предлагать идеи? Он уже и сомневается. Мастер знает, переналадка на оборудование сейчас у него занимает вдвое больше времени, чем в других компаниях. И в тех других компаниях, у которых производительность растет, и она выше, чем у нашего мастера, там идею принимает топ-руководство и сразу внедряет ее в производство. Наш мастер знает решение, как оптимизировать процессы, технологию, но он уже молчит, веры нет. Потому что любая инициатива либо наказуема, либо он понимает, что он же самый будет бегать со своей инициативой по всем цехам и по всем кабинетам, пытаться реализовать свое РАЦ-предложение. И плюс это для него будет дополнительная нагрузка и без дополнительной оплаты. Инженер предлагает новый способ обработки деталей и улучшенный технологический поток на одном из участков производства. Директор ему отвечает: хорошая мысль, давай подумаем и потом обсудим. Потом не наступает никогда. И все потом удивляются, почему в России нет новых технологий, инноваций, улучшений. Да что тут говорить, у нас до сих пор нет своего качественного российского автомобиля. Да потому что все инициативы снизу, от сотрудников, экспертов, инженеров, учителей, преподавателей и так далее можно перечислять, топ-руководство не принимает их, либо не хочет ими заниматься. А сверху вниз от топ-менеджмента тоже почему-то не часто идут предложения. Идеи и стратегии развития не идут сверху. Причины могут быть разные. Топ-менеджмент загружен операционкой, бюрократией или, куда хуже, целыми днями рисует отчетные презентации для вышестоящего руководства. Посмотрите, кстати, мой ролик про Китай, ссылка вверху на экране. Как китайцы за 25 лет развивались и к 2026 году превратились в топ-державу по всем отраслям и современным технологиям. Они как раз таки собирают идеи и внутри страны, и со всего мира. Покупают мировые топ-компании. Один из примеров, они выкупили Volvo в 2012 году, и таких покупок у них к 2026 году сотни. Скупает технологии со всего мира, как в период своего правления делал наш товарищ Сталин. Тоже рекомендую посмотреть мой ролик про индустриализацию. Ссылка вверху на экране.
Китай, кстати, как будто под копирку идет путем Сталина, когда тот с 1928 по 1953 год проводил свою индустриализацию. Он пригласил Форда, Альберта Кана и сотни других иностранных специалистов. Он также покупал технологии для развития экономики и благосостояния народа. Также сейчас делает Китай. Кстати, Сталин и Китай одинаково за 25 лет достигли скачка в промышленности, технологиях и развитиях. А у нас пока другие принципы управления к 2026 году. За 25 лет результаты другие, не такие, как у современного Китая. Хотя заметьте, у Китая нет нефти, газа и сырья, как у нас. Знаете, есть пословица: верхи не могут, низы не хотят. Это вот прям про текущий паралич в нашей стране в части грамотного управления и развития инноваций, технологий, образования, и можно продолжать. Немного я увлекся глобальными бизнес-процессами управления. Извините, вернемся к нашей приближенной теме, касающейся управления в компаниях. Продолжим. Что обычно делают, когда хотят разработать и внедрить инновации? Отправляют кого-то на конференцию, нанимают директора по развитию, запускают ящик для предложений, тот самый ящик, который через месяц никто не открывает и не смотрит. Или идут в цифровизацию процессов. Нам нужна платформа для сбора идей. Платформу покупают, внедряют, сотрудники заходят 3 раза в нее, обратную связь не получили и забывают ее. Потому что платформа — это просто инструмент. Проблема в системе. Посмотрите мой ролик про цифровизацию в России. Ссылка вверху на экране. Напишите после просмотра ролика, вы встречаете такие проекты цифровизации в своих компаниях. Будет интересно зрителям. Корень отсутствия новых идей, технологий и инноваций не в отсутствии инструментов по типу платформы, ящика сбора предложений. Корень в том, что инновационный цикл не закреплен ни за кем, не встроен ни в какой процесс компании и не связан ни с какой ответственностью топ-менеджмента. Все заняты отчетами и текучкой. И есть основная причина, которую редко называют открыто. В большинстве компаний, особенно это сильно развито в госкомпаниях, инициатива наказуема. Предложил, получил задание, это внедрить сам. Без ресурсов, без времени, сверх основного функционала. 2 раза сам внедрил свою инициативу, 3-й раз уже задумаешься и будешь молчать. Кто везет, на том и едут. Как выглядит работающий инновационный цикл на производстве? Всего 4 шага. Шаг 1. Канал сбора. Формализованный способ, которым любой сотрудник фиксирует идею или проблему. Не ящик, а конкретный процесс. Кому, в каком формате, в какой срок. Хоть таблица Excel, хоть в Word. Главное, есть владелец, который это читает и ведет процесс до конца внедрения. Шаг 2. Быстрая оценка. Каждая идея получает ответ в течение недели. Не рассмотрим и подумаем, а конкретное решение. Берем работу, откладываем, не берем, и вот почему. Без обратной связи канал развития умирает. За месяц-два он больше работать не будет. Шаг 3. Пилот без риска. Идеи, прошедшую оценку, тестируют малой кровью. На одной операции, в одном цехе. На 2 недели, 4 недели тестируют и принимают решение. Подходит это улучшение или не подходит. Это снимает страх ошибки у автора и у того руководителя, который решает внедрять изменения. Он не боится брать на себя ответственность. Шаг 4. Фиксация результата. Если пилот дал результат, фиксируем в регламент, измеряем эффект, называем автора публично, чтобы ему было приятно. Единственный способ создать культуру, где инициатива не наказывается, а вознаграждается. Ни один из этих шагов не требует платформ, цифровизации, трансформации, инвестиций или нового персонала. Требует только одного – встроить этот технологический цикл в существующую систему управления компанией. Инновация – это не талант и не бюджет. Это дисциплина и желание меняться. Системный процесс, который работает и в больших, и в маленьких компаниях. Но только если процесс встроен в архитектуру управления, а не висит отдельно от других процессов компании. Если хотите разобраться, где у вас рвется инновационный цикл в компании, напишите слово «разбор» мне в Telegram. Разберем вашу систему и принцип управления на конкретных примерах. Также провожу полный аудит управленческих процессов в компании. При необходимости проектирую и внедряю архитектуру управления под ваш бизнес, чтобы вы наконец занялись инновациями и технологиями, а не пожарами в цехах. Помните, время на инновации не появится само. Его нужно сконструировать. И это делает архитектура управления. Подписывайтесь на мой YouTube канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующую серию. Быть сильным руководителем – это ремесло, ему можно научиться. Увидимся в следующем ролике.